Заебись. Это максимум. Ну что, ты нормально? Благородная, неспесивая, песня новая, сердце нервное, длина.
Ебать, блядь! Конечно. Все, Я действует, еще и друзья. кофе тебе налью. Спасибо американским ученым за кратком приду Яны Романова. Виталий Дуйко, друзья. Утреннее шоу в добрый час мы продолжаем. Ну да, кто-то лопату на соседнем огороде украл. Ну вот, а украинская армия, она просто не может это все победить. Да, вот реально, танк идет, они лопаты, и все. И танк напополам. Представляете, какие у нас ополченцы крутые? Ребята, не путайте одно с другим, как бы одно дело, если сама армия воюет, другое дело, если просто идет помощь. Как бы не надо здесь уже так передергивать лопаты, там бензопилой, ну, бредово звучит. А тут другое ополчение с вилами, и он накалывает. А ты зачем вот так вот сделал сейчас? Как я делал? Тормознул резко сейчас, Зачем ты зачем? не остановился? Кто остановился? Где я тебе задел? Водитель, куда-то был. Я тебе разве задел? Задел. Где? Покажите. Вот здесь. Давайте. Сейчас Ничего я не буду вызову. показывать, вызывайте, вызывайте. Блядь! Ёбан пидор, блядь. Гондон видел, блядь? Слушай, смотри. Видел же он? А там на, говорит? Вот, сход. А?